Это история про то, как две родственные души, несмотря ни на что, смогли найти друг друга. Но думаю, для начала стоит рассказать побольше о мире, где случилась наша история. Это мир, где существуют соулмейты, родственные души. Соулмейты находят друг друга по песне, которую узнают с помощью специальных наушников. И когда человек поет эту песню, вокруг него проявляется магия судьбы, которая может также иметь разные цвета. Поэтому люди всегда обращают внимание не только на песню, но и на цвет магии. Но наша история началась один день в обычной школе. Привет, меня зовут Николас, мне 18, и я начинающий певец-музыкант. Я говорил отцу вернуться в родной город, чтобы закончить последний год обучения в своей старой школе. Надеюсь, школа не сильно изменилась за эти 5 лет. Похоже, все уже на уроках. Черт, я заблудился. Давай руку. Все в порядке? Если не сложно, не подскажешь, где здесь кабинет директора? Может, хоть слово скажешь? Ни слова, ни спасибо. Похоже, не у всех есть воспитание. Спустя какое-то время на перемене. Друг, что ты не сообщил, что уже приехал? Я бы тебя встретил. Прости, хотел сделать сюрприз, но сам же опоздал. Хах, похоже, звезды не знают, что такое пунктуальность. Хей, так-то обидно. Ты не ушиблась? Сколько раз я тебя попросил не бегать так? Ладно, ты неисправима. Не забудь, сегодня репетиция, как обычно, после уроков. Почему ты так любезен с ней? О чем ты? Она настолько высокомерна, что ты даже слова не сказала. Муза высокомерна? Чувак, одна из самых добрых и милых девушек, которых я знаю. Тогда... она немая с рождения. Что? А как же она найдет? Вот и представь, как ей не повезло в жизни. А ты так о ней говоришь. После всех уроков. Лука, слушай. У вас репетиция еще закончилась? Да, а что? Не подскажешь, где... Она на крыше. Спасибо, друг. Как вы уже поняли, меня зовут Муза, мне 17 лет, и я немая с рождения. Про таких, как я, ходят разные слухи. Одни говорят, что мы обречены на одиночество. А другие, что есть и те, кто смог найти своего соулмейта. Лично я уже потерял надежду на счастье. Привет, Муза, верно? Ты прости меня за утро, пожалуйста. Я не знал. Ничего, ты не виноват. Ты тоже не прости, я просто опаздывала. И те, кто не знает, не всегда правильно воспринимают то, что я начинаю писать в телефоне. Ха, да, понимаю. Давай забудем про утро и начнем сначала. Меня зовут Николас, можно просто Ник. Я друг детства Лукаса. Меня зовут Муза, я играю в одной группе с Лукасом. Правда? И на чем ты играешь? На синтезаторе. А я играю на электрогитаре. Может, как-нибудь сыграем вместе? Кстати, я давно не был в этой школе, и тут очень сильно все изменилось.
Может, ты сможешь завтра перед уроками показать мне школу? Да, хорошо, мне несложно, но во сколько? Я тебе напишу, возьму твой номер у Лукаса. Тогда до завтра. А он не такой уж и плохой, как я думала. Даже милый. Стоп, о чем я думаю? Солнышко, привет. Я наконец-то купила специальные наушники для тебя. Может, хоть узнаешь, какую песню подарила тебе судьба? Ладно, оставлю их у тебя здесь. Если захочешь узнать, ты знаешь, где их найти. На следующий день. О, это же наша безмолвная одиночка. Что, опять идешь играть на своих клавишах? Хах, видимо, до старости будешь от нас со своим синтезатором. Прекрати так говорить с ней. О, Николас, привет! Не знала, что ты уже приехал. Может, тебе показать школу? А, я смотрю, манерам ты так и не научилась, Зоя. Прости, но мне уже обещала показать школу Муза. В смысле, как? Муза, иди к школе, я тебя догоню. Запомните, со стервами я не общаюсь. Пф, грубиян. Спасибо. Пожалуйста, не обращай на них внимания. Такие люди давно прогнили внутри. Николас и Муза сильно сдружились, у них была большая симпатия к друг другу. Они проводили много времени вместе. Так прошло полгода. Привет, Муза. Познакомься, это мой соулмейт Лира. Привет, Муза. Приятно познакомиться. А вы недавно встретились? Нет, мы уже несколько месяцев встречаемся. Все никак не могла перевести к вам в школу. Представляешь, я тогда играл в парке и слышу, как кто-то вдалеке поет мою песню. Пошел на звук, и там на поляне сидела и пела Лира, а я в итоге ей подыграл на гитаре. Как романтично. Я рада за вас. Мне Лукас много про тебя рассказывал, а ты очень хорошая. Я надеюсь, мы сможем стать подругами. Кстати, у меня дедушка был таким же, как ты. Пора на урок. После уроков. А, Муза, это ты? Что-то случилось? Лира, что ты говорил про своего дедушку? А, он был тоже немой, как и ты. Но он смог найти бабушку, и все сложилось хорошо. А как? Он рассказывал, что смог дать знак бабушке. Муза, у меня уроки кончились. Тебя проводить до дома? А ты Лира, да? Да. Приятно познакомиться. Муза, жду тебя внизу. Так ваш друг сам Николас Салливан? А что? А ты не знала? Он восходящая рок-звезда. Нет, я не знала. Лира сказала, что он смог подать знак. А значит, у меня есть надежда. Значит, моя песня — это хэппи-энд. Она очень красивая. Спустя месяц, в один день после уроков.
Николас? Ведь все уже ушли. Куда он? Музыкальный класс? Ну и зачем? Значит, песня Николаса — это хэппи-энд. Надо обязательно рассказать Зое завтра. На следующий день. Девочки, вы не представляете, что я узнала? Я узнала песню Soulmate Николаса Салливана. Его песня Soulmate — это хэппи-энд, как у тебя, Зоя. Я видел, как он ее репетировал. Правда? А цвет магии? Я не рассмотрела. Да неважно, песня хэппи — это очень редкая. Я на 99% уверена, что он мой soulmate. Я стану девушкой одного из самых популярных парней школы. Я не верю. Муза, что-то случилось? Мы же недавно попрощались. Лира, я знаю, что мой soulmate, возможно, учится здесь. Правда? Это же прекрасно. Но как мне подать ему знак? Скоро ежегодный фестиваль судьбы. Каждый сможет выйти на сцену и спеть свою песню. А ты сыграй песню на синтезаторе. Может, это поможет. Спустя неделю на фестивале. Значит, ты сегодня играешь, Лукас? Да, буду на диджейском пульте стоять. Меня попросили, да я и не против. Кстати, а ты будешь сегодня петь? Да, наверное, но ближе к концу. Как думаешь, встретишь своего soulmate-то? Надеюсь. Что-то девочки задерживаются. Привет, мальчики. Миледи, вы прекрасная. Спасибо, от нас обеих. Пойдемте, скоро начало. На фестиваль soulmate'ов каждый может выйти на сцену и спеть свою песню. По правилам фестиваля, если человек видит своего soulmate'а на сцене, то он выходит и подпевает ему. Многие в этот вечер побывали на сцене, кто-то удачно, кто-то нет. Зоя, спев свою песню, поняла, что Николас не ее soulmate, ведь он бы вышел на сцену. И вот скоро выход музы. Теперь самое интересно, какая стала его soulmate'ом. Не переживай, я даже маму твою позвала для поддержки. Это замечательно, но зачем мне микрофон? Каждому участнику выдается микрофон. Если бы объяснила организаторам что-то немая, тебя бы не выпустили на сцену. Все будет хорошо. Иди, тебе уже пора. Друг, а почему ты не вышел к Зое? У меня другой цвет магии. Я этому даже рад. Она та еще стерва. Так, ну а дальше у нас выходит муза.
может быть? Вау, мама, ты очень красиво поешь. Пап, а вы часто поете с мамой свою песню? Когда я с вашей мамой закончил школу, я продолжил свою карьеру. И в конце каждого концерта мы ее пели вместе. А почему мама поет только ее? Потому что такие люди, как мама, могут петь только песню, которую подарила им судьба. Вау, какая мама особенная! Это точно. Конец. Мои дорогие солнышки, спасибо вам за 650 подписчиков. Я когда начинала снимать, я даже не думала, что будет столько подписчиков. Я буду дальше вас радовать своими видео и постараюсь регулярно снимать видео. Всем спасибо за просмотр и всем пока!